судово правовий форум, який ми проводимо вже в четверте, направду став традиційним. Ми його проводимо щороку, в середині березня, в рамках днів тижневика юридична практика особливості цього форуму є те, що він вже вийшов за рамки національного форуму, став міжнародним форумом. В ньому беруть участь міжнародні експерти, і цього року він буде присвячений власне проблемним питанням конституційної реформи, а також реформування процесуального законодавства. Разом з тим, в разі прийняття змін до конституції України, необхідно буде напрацьовувати цілу низку законопроєктів, адже Конституція це є фундамент, на якому власне буде надбудова судової системи здійснюватися, і буде прийматися ціла низка нових законів, вноситися зміни до діючих законів, тому в розвиток положень конституції необхідно напрацьовувати багато законодавчих актів. Власне над цим зараз ведеться робота, і це і власне буде присвячено. Багато тем на судово-правовому форумі для того, щоб обговорити дискусійні питання і висловити якісь пропозиції, рекомендації законодавців для подальшого регулювання. Тому форум обіцяє бути цікавим, обіцяє бути корисним. Запрошуємо всіх до участі. Для нас важливо, щоб. Е Форум не замовчував гострих проблем, а, власне, обговорював гострі проблеми для того, щоб він був дискусійним, для того, щоб ми почули різні точки зору, адже, врешті-решт, істина народжується в дискусіях, в обговореннях. І результатом цього форуму, власне, і повинні бути слушні рекомендації для законодавчого врегулювання, які в подальшому і знайдуть своє втілення в законодавчих актах. Судебную систему можно рассматривать как некий айсберг правовой системы в целом. В судебной системе легче, проще э, увидеть те недостатки, которые в целом характерны для государственной власти. Э, очевидно, именно поэтому э, в результате событий конца 2013-го, начала 2014 -го года э, основные требования прежде всего были Адресованы судебной системе. Если рассматривать интеграционные настроения, то и здесь наши европейские партнеры настаивают на проведении реформ в судебной системе на одном уровне с антикоррупционными реформами. Мне кажется, очень важно и особенно интересно, когда практически все участники судебного процесса, и судьи, и адвокаты и в том числе государственный менеджмент и судебный менеджмент принимают участие в такой дискуссии, которая касается реформирования судебной системы. Если э, год назад на предыдущем форуме основное внимание акцентировалось на постановочных задачах, на основных направлениях реформирования, в целом на общей концепции реформирования судебной власти, то в этом году вполне очевидно пора говорить о тех результатах, которые уже достигнуты, и, может быть, о тех причинах, которые тормозят реформу судебной системы. Нам кажется, что действительно очень важно, что была сосредоточена и практика, и теория. И в этом плане эксперты зарубежные, они отвечают тем требованиям. Обычно они занимают высокие судебные позиции, а одновременно и преподают в университетах, имеют должности ученые и тому подобное. Практика, почему она важна? Потому что без определенной практики, без практики, которая может быть прогнозируемой, никакая судебная система не может эффективно существовать. А эффективная судебная власть не может быть без прогнозируемой судебной практики, иногда мы говорим без гармоничной судебной практики, без единой судебной практики. И наши эксперты будут направлять свое видение как раз по этому руслу, как, какими способами вот эту единую практику усовершенствовать. И мы привезем ноу-хау, поскольку это с некоторыми проблемами мы уже сталкивались, решили или решаем и с какими сталкиваемся тоже мы поделим своим опытом. Я думаю, что, как и в прошлом году, участники форума будут активными. Я уверен, что докладчики поделятся своими интересными мыслями. И я тоже уверен, что польза будет для всех. И для судей, и для адвокатов, и для прокуроров, и для научных сотрудников, которые тоже будут принимать участие. Я этого и желаю всем участникам форума.